девушкам нет места в армии. Нету. Потому что у мужиков, из-за того, что я извиняюсь, нету интима в жизни по полгода и больше. Начинается сперматоксикоз. они не думают головой, что они творят. Вот у меня есть девочка, которая ко мне привелась только потому, что ее командир ее домогался. Я знала, что пацанам нужны медики, и я пошла медиком. Все. Я ни о чем тогда не думал. Я думал, что сейчас пару месяцев повоюем, все будет заебись. Никто не думал, что это затянется на три года и более. Ты пришел, подписал контракт Алиана на три года, да, у тебя закончился контракт, но тебя никто никуда не отпустит. В армии нет пола, женского пола. Там все, как и у мужиков. И основания такие же, как и живешь ты так само, как и у мужиков. Без воды, без еды, без душа нормального, без ничего. Там нет приоритетов, типа, ты женщина, это будешь лучше жить, чем мужики. Нет. Если мужики в окопах, ты будешь вместе с ними в окопах. Что бы вы могли порадовать тем женщинам, которые идут, або принимать такое решение, идти на фронт? Не идти. Вот просто нет.